Всем привет! С вами Маэстро. Сегодня решил записать прохождение смертельной башни 60-х боссов. Они легенькие, для кого-то легкие, для кого нет, в зависимости от аккаунта и от персонажей, какие у вас есть. Давайте посмотрим, как обычно. У нас песчаная буря, это капец. Блокбрейкер не работает, пробивать их будет очень сложно. Заряд силы будет тоже не сильно идти, но все же. Так, смотрим, Шаукан. Да, уже есть у нас снаряжение и 10-е слияние редкое. Ну, неплохо. Так, Синдал будет постоянно оглушать, когда будет выскакивать. И благодаря Шансуну, если будут они вдвоем Синдал наносить нам урон, они будут восстанавливать себе здоровье. В принципе, больше сказать нечего об этих соперниках. Будем играть командой с Джонни Кейджем. Обычное снаряжение у нас и снаряжение башни использую. Все, другого в принципе нет. Я думаю, у вас оно есть. У меня оно не сильно прокачано, так как играю в эту башню, можно сказать, первый раз. Ну, в принципе, ничего необычного. Можете, если у вас есть лучшее снаряжение, поставить лучше. Давайте приступим. Сыграем, посмотрим, сколько мы попыток потратим на это прохождение. Так, автобой отключили. Так, ну, задача, как обычно, привязать соперника. Да, тяжело что-то пробивается. В талантах привязочку прокачиваем, но не всегда она нам помогает. Что такое? Да. Песчаная буря сработала. Так, привязка не хочет. Вот он оглушил его. Ну, тоже, в принципе, как вариант. Да. И мы видим, что очередной баг сработал, но в нашу сторону. Вот, мы видим, он в оглушении. Все. Да, это сейчас вот такой вот баг в игре. Если пытается любой соперник выйти из боя, Джонни Кейдж оглушает, и он находится в постоянном оглушении. Ну, переснимать видео я не буду. В принципе, урона я мало наношу. Так, давайте попробуем, наверное, поменяем. Может, Скорпион побольше будет наносить урона. Ну, это видео как бы так, чисто для посмотреть, прямо для новичков, которые очень тяжело им тут будет играть, которые только вот недавно начали проходить. Ну а те, кто уже более-менее играют, я думаю, проблем не будет пройти. Возможно, попыточки 3 хватит. Так, поменяемся. Поменялся для того, чтобы она нас не оглушила. Вот, привязка сработала. Это хорошо. Так. Можно еще разочек. Спецприем. Поменяемся на Скорпиона. Так, Скорпион у нас со своим опытом сработало. Сработало опять сопротивление. А что ты будешь делать? Сколько штуки закончились уже? Пора уже все. Хватит. Хватит оглушать нас. Да. Так, ну. Вот, видим. Скорпион, да. А что ты будешь делать? Сколько у него этих оглушений? Ё-моё, я не пойму. Ой, да. Конечно, плохо, потому что он... щит теперь сработал. Вообще урон не наносит. Не вкатывайте. Да, вот здесь фаталити не успел, вроде нажал, как-то не сработало. Ну да ладно. Все, в принципе. Да, как-то соперники интересные. Да, поехали дальше. Одна попытка на 60-х боссах потратили мы. Это капец. Не знаю, если бы не сработал баг, возможно, мы только одного Шаукана
убили. Ну а так мы немножечко здоровья забрали и усилили. Да ну да, конечно. Так, неужели у нее сейчас сработает? Нет. Видите, не всегда срабатывает бах. А что ты будешь делать? Не уходи, Влад, а что ты там? Вот такая. Ладно, не будем останавливаться на ней, пускай. Будем сейчас, наверное, мы пробовать. Самсуна. Хотя нет. Ох, это что такое? А что это было? Я что-то вообще не пойму. Что-то в базе на бах. Так, ладно. Пускай, давай ее вернем. А что, ну... это капец просто. Это капец. У нее бесконечные оглушения. Не знаю, откуда у нее столько берется. Потому что определенный лимит, по-моему, не больше 5, по-моему. Так, ладно, давайте, может, там может несчастных 30 тысяч. Да, за счет счета вообще, блин, мы ее выкинули. Это капец, короче. Это, короче, капец, мы сами себе придумали проблему. Придумали проблему из-за счетов. Так, ладно, все. Так, опять очередной счет. Так, Джоник, давай. Да, я думаю, наверное, попытки 3 мы потратим. И это всего лишь у нас 60-е боссы. Да, я уже не знаю, конечно, будет, что будет дальше. Наверное, будет очень-очень сложно. Я так скажу, башня боевика, наверное, по-моему, попроще была с фатальными. Так, ладно, нет. Да, восстановился. Да. Не получается у нас немножечко. Так, надо Соне, наверное, выйти, сделать фатальный. Потому что мы его так не пробьем, меняемся. Ну так поменяйся, ну что ж ты будет. Ай-яй-яй, что-то я не пойму, что такое. Так, хорошо, он не восстановился. Так, так-то все печальненько. Так, неужели мы не добьем его? Да, блин, это не знаю, как-то муторошно было. Как-то мы так тяжеловато проходили этих боссов. Ну, прошли, да, дали Люпана на продажу, все хорошо, все отличненько. Так, ну вот такие вот были боссы. Давайте сразу зайдем, посмотрим, какие у нас тут ждут награды. Награды очень хорошие. Хищная Мелина, классический фильм Рейден, МК-11 Тренд, Терминатор, Фуджин, ну, неплохо. И эпическое снаряжение тоже. Вот такое вот. Вот такое вот оно неплохое. Ну, снаряжение мы смотрели. Был обзор на башню легкую. Вот, в принципе, с боссом тут ничего не меняется. На 80-м возможно редкую выбить за прохождение боссов. Фатальная. Также, по-моему, да, на 160-й гарантированная редкая. И на 180-х, ну, или алмазка, или золото как-то. Ну, в принципе, ничего не меняется. Так, что у нас еще по игре? По игре у нас Стрелок Кунзини испытание. Неплохой персонаж, наносит много эффектов, если проводить завершающие комбо удары. Если у вас его нету в команде, проходите. Испытание легкое. Зарабатывайте, получайте этого персонажа. Так, в магазин забежим быстренько. У нас тут появился еще вчера набор классический ниндзя. Ну, если честно, я бы вам не советовал бы его открывать. Вот вы сами увидели почему. Потому что за 400 душ одна алмазка, еще и рептилия. Ну, это как бы ни о чем. Так, ну, все, в принципе. Если что, будут сложные бои, будем вместе проходить, будем записывать видео. Всем удачи в прохождении башен. Ставьте лайк, подписочка. Дальше больше видео. Всем пока.